Так, пришла еще одна посылочка. Тоже с Али. Вот. Медиа. Бюджетный вариант. Цена 2700 где-то примерно. Вот он идет с мешком. Мешок. Можно сказать, для ленивых. Мешок. Все, ничего не делаем. Добротно. С виду. Не знаю, как быть на деле. Вот, крышечка, все. Ручка для переноса. Регулировка мощности. Сматывание провода и включение. Так. Ничего такого естественного нету. Ручка идет резиновая. Телескоп открывается. Так. Щетка. Щетка обычная. Не турбо идет. Дело вроде ничего с виду. Сейчас попробуем включить его. У нас шумит. Запускается плавно. Так. Ну, даже тянет. Блин, дури, я бы сказал, многовато для такого колесока. Пожалуйста, леднику. Так, тяга у него неплохая, я бы даже сказал бы отличная для такого пылесоса. Здесь у него стоит фильтр, довольно неплохой. Вот так. Есть еще один фильтр внутри. Двойной. Вот. Еще у него в комплекте коробочка от него. Так, в комплекте еще идут две щетки. Такие вот. Ну, я думаю, можно брать за такую цену.